Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисель. В этом видео мы с вами будем разговаривать касательно новых модулей, которые в скором времени выйдут, а может быть и нет, потому что эта информация основана на дата-майне. Так что обо всем подробнее далее, с вас как всегда лайк, подписочка, колокольчик, а с меня контент. Если хотите поддержать меня и контент, который выходит на канале, то все ссылочки в описании под видео, бусти и донатики. А теперь поехали. Небольшое предисловие. Информация взята с не какой-то там группы в ВК, где обсуждаются датамайны, не с форумов, где фронтиры их могут перебанить, а, внимание, на сервере антиксена инициатив. И довольно удивительно, потому что ребята занимаются уничтожением торгоидов. Странно то, что эта информация не всплыла в Canon Research, но все же. Информация от антиксена инициатив. И выдал ее мне, точнее даже рассказал, что такое имеется. Вообще человек из топливных крыс. Первое. Антиторгоидский пульс. Утилита. Электромагнитное радиально-импульсное устройство чрезвычайно малого радиуса действия, которое может повредить и разрушить рои небольших кораблей, похожих на дроны. То есть речь у нас идет по поводу вооружения либо внешнего оборудования, скорее всего внешнее оборудование, которое будет издавать некую волну. И при подлете торгоидского роя к вам вы испускаете данную волну, скажем, как анализатор импульсных волн, грубо говоря, волна проходит и сшибает торгоидский рой. Если такая штука будет, это очень сильно упростит работу с торгоидами, потому что, когда вы торгоида фармите на планете, роя нету, но когда вот уже в космосе, рой и есть. И он, ну, скажем так, дамажит не слабо, особенно на медузах и гидрах. Это очень сильно поможет нам. Второе. Торгоид Swarm Cannon, и это хардпоинт, то есть торгоидская рывая пушка, и это 100% уже будет вооружение. Ракетная установка, выпускающая залп самонаводящихся микроракет, летящих к цели, что гораздо лучше, нежели та зенитка, которую мы используем, потому что это уже прошлый век. Что довольно неплохо. Если так будет уничтожаться рой, то это даже может быть лучше, нежели использование электромагнитного радиального импульсного вот устройства, про которое мы говорили до этого, потому что это будет хардпоинт, а они свободные есть на той же самой анаконде. И можно будет работать не с маленького расстояния, а с большого. Анти-торгоид мультикэннон, хардпоинт, то есть вооружение и мультипушка против торгоидов. Мультикэнноны — это те же самые многостволки. Вдруг фронтиров осенит, и они сделают 4-й размер данной пушки. Такое тоже, в принципе, может быть совершенно спокойно. Но я вам так скажу. Такие пушки 3-го размера неплохо очень работают по сердцам торгоидов, что удивительно, но не по самому корпусу, если что. То есть, чтобы пронести реген торгоида, их использовать такое себе, но когда они в гимбальном варианте и работаете вы по сердцам, эта штука реально очень удобная. Ну и работа по мелочи, торгоидские скауты, грефы. Cloud Resistance Sensor. Размерность от 1 до 8. То есть датчики, устойчивые к облаку. Эти датчики, специально разработанные для работы в облаке торгоидов, могут генерировать подробную оценку окружения корабля, несмотря на опасные условия. Однако диапазон этого варианта ниже, чем у эквивалентного стандартного датчика. Что это такое, я вообще в душе не понимаю. Ваши мысли, пожалуйста, в комментарии, вместе все это дело обсудим. Anti-Caustic Shield Generator. От 1 до 8 размера, то есть генератор антикаустического щита, то есть генератор против каустика. Вариант генератора щита, обеспечивающий защиту от едкого урона. Этот генератор создает щит, уменьшающий разрушительное воздействие едких веществ на корпус корабля. Поглощение едкого урона снижает целостность щитов. Как вариант, довольно неплохо звучит. Если эта штука еще будет при этом у нас, так сказать, выживать после удара молнии глефы и торгоидов циклопа, василиска, ну и так далее, будет вообще шикарно, можно будет собирать прикольные билды на шилде. Но все же против таргов в основном летают на корпусе, без щитов и на пучковых лазерах с теплоотводом. У Elite Dangerous много фанатов и много людей, которые ушли из нее и стали ее ненавидеть. И многие говорят, и те, и другие, то, что в игре не хватает нового контента. И, о боже, вышло 15-е обновление, где ввели торгоидского титана. Именно саму модельку. И что самое удивительное, про торгоидского титана знали заранее по датамайну. При этом даже знали их название, и все совпало, что удивительно. Ну еще нам дали возможность сканировать его, конечно же, и собирать с него различные товары и материалы, пока неизвестно, как их использовать вообще и для чего они нужны. Просто ввели, чтобы было, а вы фармите и кайфуете. Будут эти модули
Не будут? Вообще без понятия. Но я знаю одно, то что следующее обновление у нас будет 16-е. И что там будет введено, фиг его знает. А перерывы между обновлениями у фронтиров очень сильно растянулись. И разработчики говорили нам, что скажут, когда выйдет 16-е обновление спустя несколько недель. Вроде 3-4. После выхода 15-го обновления. Информации пока никакой не было на этот счет, но я вам скажу одно. Скорее всего, да почти точно, не раньше, чем сентябрь. Плюс, есть еще один момент, который вы могли забыть. Фронтиры говорили то, что в начале 2023 года начнется вот эта великая K-Future Overhaul. Но пока этого не происходило, потому что фронтиры это перенесли на конец 2023 года. И то, не начало каких-либо действий, а, так сказать, донести до нас то, что они будут делать. Большую переработку всего, судя по всему. Плюс не забывайте, нельзя больше делать минорки. Может, как-то это связано, а может и нет. Фиг его знает. Но я знаю одно, то что люди настолько уже устали от того, что происходит в Литке, что уже просто начинают ее реально датамайнить и ковыряться в самой игре и искать хоть что-то, хоть какие-то намеки на то, что будет дальше. Потому что у фронтиров, как по мне, конкретный застой. И да, у них, возможно, мало людей. Но при этом они делают еще одну новую игру, которая выйдет довольно скоро. Да вот вспомните даже ту историю с Формула-1 менеджер, который выпускали фронтиры, и что случилось с их акциями в предыдущем году. Посмотрим, что они будут делать. А у меня на этом все. Всем спасибо, друзья, за ваши просмотры, лайкосики, подписочки, донатики, конечно же. И все это прекрасное в описании под видео, всевозможные ссылочки, плейлисты, социальные сети и помощь каналу. С вами был Кисель, всем до встречи и пока-пока. Увидимся с вами завтра, ну или сегодня на стриме, если он будет, и если вы на него придете. До встречи.